Вы знаете, кто к вам сегодня приехал? Кто? Спасатели! Правильно! Вести нашу акцию «Сделаем жизнь безопасной» Сегодня вы сможете повторить правила безопасности А возможно, кто-то впервые узнает о главных правилах жизни Как остаться живым и здоровым каждый день в нашем городе происходят чрезвычайные происшествия, пожары, а также аварии. Только за 2012 год спасатели выезжали более 2000 раз на тушение пожаров. К сожалению, иногда не удается спасти людей, и около 30 человек погибло за прошлый год. Получили травмы 57 человек, из которых пятеро – это дети. На воде утонуло 17 человек. Люди часто попадают в ДТП и беду. И тогда на помощь им приходят те, кто выбрал для себя героическую и одновременно опасную профессию. Спасатели. И сегодня вы сможете увидеть их работу, познакомиться с аварийно-спасательной техникой и оборудованием, а также поучаствовать в интересных конкурсах. Давайте познакомимся. Сегодняшний конкурс безопасности проведет начальник пресс-службы Светлана. Посреди непросто. Когда человек попадает в беду, он становится беспомощным. И Спасатель единственный человек в мире, который может ему помочь в этот момент. Поэтому вы должны соблюдать правила безопасности, которые помогут избежать беды. Ну а теперь давайте мы с вами немножко поиграем. Этот конкурс поможет нам разобраться о том, каких поступков делать нельзя и как можно избежать реальной беды. Разминка для наших болельщиков. Мы будем читать четверо Если вы с ним согласны, то должны хором сказать. Это я, это я, это все мои друзья. Запомнили фразу? Давайте потренируемся. Это я, это, это, я, это, я, я. это все. с правилом храня. Бережет родную школу от коварного огня. Это я, это я, это все мои друзья. Молодцы. Кто поджег траву у дома и поджег ненужный сорт, а сгорел гараж знакомых и строительный забор? А, кто Я! Понятно. Кто в соседской объясняет во дворе, что игра с огнем недаром называется пожаром? Молодцы кто украдкой в уголке сжег свечу на чердаке загорелся старый стол еле сам живой ушел Ну, а теперь кто хочет попробовать? Подайте руки вот. вот у нас есть Евгения, которая сейчас выберет Болельщики, а мы теперь поддерживаем, да? И на счет 3-4 наши ребята начинают работать Итак, 3-4 Мара Снимай. Снимай. Меня Марк. Марк сам победил. Ты Нет. Я его одеваю. Да его одеваю. А ты У тебя дома есть? Да. Молодец. Видите? Тоже столько нас желающих. Же давайте, давайте, давайте. Раз, Раз два. Еще две девочки. Четыре. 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 Победа. Как, как зовут? Маша, третий, Маша, третий отряд. Маша, отряд. Как дышит? Маша, рулит, Я рулит. Рулит. Я Маша, отряд. Маша, Маша, не смотри, не жди, не стой, а залей его Огонь! Молодцы. Если младшие сестрички зажигают дома спички, что ты должен предпринять? Сразу спички те. ...которые носятся во время боевого дежурства, учений, а также при ликвидации чрезвычайных ситуаций, происшествий и пожаров. Довольно-таки очень узнаваемая форма. В Но новом на на написано кто... Креативный. Правильно. Специальная форма. Современная боевая одежда желтого цвета. Она не желтого. Есть и желтого. Не в чрезвычайных ситуаций, происшествий и пожаров. А также на учениях и занятиях. Вот наши спасатели в пол. Аплодируем. Костюм химзащиты «Аладдин». Провезенной в ткани предназначен для работы в условиях угрозы, разлива химических или других опасных веществ. Интересный какой костюм, да? А кто-то хочет попробовать его одеть? После шоу попробуем. Но в нем очень жарко. Жарко. Защитный комплект предназначен для защиты спасателей от вредных химических веществ. Аммиак, хлор, серная, соляная и азотная кислота. Некие продукты. В комплект входит защитный плащ, чулки и перчатки. В комплект входит 700. Этот костюм предназначен для работы в условиях высоких температур, а также присушении нефтяных и газовых фонтанов. В современных условиях костюм шьют с металлизированной тканей. Красивый какой, да? Ну пройдитешь, каждый хочет потрогать себя. Как космонавт, да, ребята? Самый наверное, красивый яркий костюм. Ребята, только осторожно, не разберите, пожалуйста, нашего спасателя по кусочкам. Ему еще работать сегодня. Давайте еще раз поприветствуем наших спасателей, которые вам показали такой свое, своеобразный показ мод. Они вам понравились? Не слышу. Не слышу аплодисментами, и они идут дальше. Вот себя в роли настоящих пожарных. Для этого мы поиграем в игру, которая называется «Спасение в дыму». Вы готовы? Готовы. Кто будет первым спасателем? Еще один. У нас два спасателя. У нас два спасателя. Девочка, давай. Голуб, голубая кофточка при, прибежала Девочка быстрее, в голубой, да. да? Девочка в голубой кофточке. Нет, ну Участники, вы поняли, что вам кого надо найти? Вам надо найти куклу. Итак, начинаем. Три, четыре. А Ваня никак. Ваня, ищем, нашел. Все, спасли. Теперь вы можете быть настоящими спасателями. Молодцы. Еще кто-то хочет попробовать себя в роли спасателей? Ну, бегом, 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 бегом. Кто первый? Есть. Все, остальные на место. Так, завязываем глаза. Как зовут? Антон. Антон. Антон и, Женя. Антон и Женя. Кто болеет за Антона? Кто болеет за Женю? Три, четыре. Есть. Замечательно. А теперь давайте мы проверим, если у вас взаимопонимание. Поставьте их на одну линию, чтобы было равных условиях. Все, все, хватит, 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 хватит. Готовы? Так, вожатые, проинструктируйте своих подопечных. Окажите им практическую помощь. Итак, все готовы? Три, четыре. прошу вручить призы нашим победителям. Как ощущение быть спасателем? Расскажите, поделитесь. Тут не первый раз. Ага, то есть вы у нас уже работали, да? Пожарщий, пожарщий. Да, вышло? Нет, но пожарник это те, кто в нашей службе не проходит, а он будущий пожарный. Да, да. Правильно. Ну а тебе как было в роли спасателя? Нормально. Понравилось? Да. Понравилось. Будешь спасателем? Да. Подумай, сказал. Хорошо, поприветствуем. Еще один спасатель. И на счет 3-4 пока не дуем. Не можете, забирайте с собой, это вам приз будет. Утешительный. Все, кладет душ, забираем с собой шарики. Подождите, подождите, те наши победители. Кто у нас самый сильный духом? Как зовут? Влад, Лена и Вова. Как? Понравилось? Больно? Ну смотрите, у нас только скорой помощи. Помощь надо оказывать. Не надо, да? Вот, настоящую надо спасатель а, да, да! не будете? Да, да! Наверное, но видите, видите, как мы в свою курбу привлекаем вас. Хорошо, а у нас у нас но денег хватает. Вот поэтому мы к вам пальми приехали. Все, ребята, молодцы, присаживаемся. и запоминаем. Все, делаем штаны. Вот такие штаны на лямку. Ни у кого такого нет, как у наших посладей. Понятно? Запомнили? Три, четыре.

А теперь спасатель попробует нам подойти. К ведущим, пожалуйста. Она наш же спасатель, зовут? Маша. Маш, как ощущения? Тяжелый ремень очень. Тяжелый ремень, да, говорит. А ремень тяжелый. холодно. А как головной убор? Не давит? Нравится. Ребята, вам нравится? Так, у нас есть второй спасатель. Уже, о, ну подходим к нам. Как зовут нашего второго спасателя? Ну, за правого билета не слышно. Нина. Нина. Ну, он был для тебя. Говорить тяжело. Очень желтая моя Ну и третий наш спасатель. Подходим там. Ко...

Крышка. <соединяющие> Подарить? Договоримся. Второй есть. Конец. А не забудь договариваться. Вон с ребятами. Ну хоть так. Ну хоть. ладно. Говорит Плав. Так. Замечательно. Видите, уже два захватили, еще есть. Ребята, десятой части, у вас уже не комплекта нет подразделений. Мы вам набрали людей. Так, ну и третий наш. Поэтому журналисты хотят пообщаться с будущими спасателями. Так, и третий у нас спасатель. Почти готовый. Одетый, вернее. Ну, бери, с тобой, как зовут? Да. Нам предстоит это делать самим. Вот так должен быть смотан пожарный рукав для того, чтобы на пожаре быстренько его развернуть и приступить к сушению пожара. Понятно? Итак, у нас есть... ко мне. Все остальные присаживаемся на место. А ребята пожарные нам помогут их размотать обратно. Ребята, спасатели, десятая часть. Подготовьте нам рукава еще для следующего конкурса, пожалуйста. Итак. спасатели ликвидируют последствия, к примеру, природных, стихийных явлений, ураганов. И если, например, упало дерево и производило путь на дороге, то с помощью гильзобилей наши спасатели быстро в Видите, Какие они будут профессионалы! Гидравлический резак. Разжим лука является наиболее эффективным инструментом при проведении аварийно-спасательных работ при ДТП. Применяется для резки металлов, поднятия и разжимания конструкций в местах при ликвидации чрезвычайных происшествий, для спасения и извлечения пострадавших из автомобилей при дорожно-транспортных происшествиях, путем разрезания петель, дверей, стоек и крыш транспортных средств.

We'll be Наши представители экстренной медицины тоже можно назвать спасателями, потому что они действительно спасают жители экстренной медицины за э, показанные свои действия и за то, что они действительно помогают и спасают человеческие жизни. Но сейчас давайте поблагодарим всех нас за участие в нашем мероприятии. И пусть с вами и с вашими друзьями никогда ничего не случается. Ребята. А сейчас вы можете только аккуратненько, осторожненько подойти, посмотреть со своими ручками ознакомиться. А мы сегодня прощаемся с вами. До свидания. До свидания. Спасибо всем. Мы смотрим вместе с руководителем.